обсуждать здесь актуальные вопросы. И во вторую очередь хотелось бы поблагодарить вас за то, что вы проявляете интерес к данной тематике. Я представляю торговый дом Discovery, меня зовут Вячеслав. Мы занимаемся внедрением эффективного освещения на объектах наших заказчиков. Для того, чтобы, скажем так, понимать было проще наш доклад, я его разбил на 4 пункта. Мы сейчас увидим. Проблема освещения. Я хотел бы рассмотреть не только эффективность освещения, но и улучшение комфортности наших жилищ с помощью системы освещения. Чтобы понимать, насколько это важно, вы можете вспомнить свое первое впечатление, когда выключают свет. Первая мысль всегда: о боже, неужели опять сидеть в темноте? Потом мы только вспоминаем про то, что отключилось отопление, о том, что мы не можем сделать кофе и тому подобное. Итак, давайте перейдем к плану доклада. Построение задачи правильного освещения. Здесь мы, согласно вступающим в силу в этом году нормативам ДБН, рассмотрим, какие требования предписывает государство, и сопоставим с тем, скажем так, рекомендациями, которые мы на своем опыте можем вам дать. Второй пункт будет рассмотрение существующих систем освещения. Я вам расскажу о том, что вы и так уже в чем-то знаете, чего-то вы, может, не знаете. Системы, которые сейчас применяются, их плюсы и минусы. Изучим, почему светодиодные технологии становятся популярными настолько во всем мире, и сделаем какие-то выводы. Итак, требования к освещению в ЖКХ. На данный момент ЖКХ, учитывая, что мы живем не в идеальных лабораторных условиях, в пыльных помещениях требует норматив запаса порядка 1,4. Поэтому все свои характеристики освещенности я сразу буду давать с этим коэффициентом запаса. Как вы видите, норма освещения в парадной составляет 70 люкс. Чтобы было более понятно, это примерно 1 100-ваттная лампочка на каждые 4-5 метров площади. Либо это эквивалентно освещению 20 свечей на каждый метр площади. Видите, в этом параметре мы уже превосходим империальные дворцы до электрической эпохи. То есть в чем-то мы уже в большем комфорте находимся. Если в парадной сидит консьерж, то это помещение повышается требование к освещенности, потому что есть необходимость, согласно с Санпина, удовлетворить. И требования составляют 105 люкс. Но тут есть один нюанс. Если вы поставите источник света с высокой цветопередачей, хотя бы 80, то можно оставить те же 70 люкс. То есть человеку будет всегда комфортно. Эта норма, она касается парадных, где нету прямого солнечного света. Комната консьержа, как рабочее место, требуется 210 люкс. Лестничных пролетов 28, освещенность на этажах 42. Если у вас красивые парадные, если вы хотите подчеркнуть эстетику парадных, то данной нормы будет недостаточно. То есть я бы вам рекомендовал 200-250 люкс. На этажах, в принципе, достаточно 150. Там избытка тоже нет смысла создавать, это и лишние потери. Перейдем к такому важному параметру комфортности освещения, как коэффициент пульсации. Грубо говоря, это мерцание. То есть нынешний ДБН предписывает пульсации не более 30%. Это, в принципе, соответствует привычным нам лампочкам люминесцентным. Но если вы долго находитесь в этом помещении, если есть консьерж, будет усталость для глаз. Это, в принципе, чувствуется через час-два нахождения под таким источником света, по чуть-чуть это портит вам зрение. Для тех, кто этим вопросом все-таки задается и хочет улучшить комфортность в этом направлении, я бы рекомендовал ставить освещение с пульсациями не более 10%. Очень важный параметр для комфортности наших жилищ – это индекс цветопередачи.
Он, условно говоря, характеризует соответствие цветов, воспринимаемых под освещением нашими лампами, в соответствии с цветами, освещаемыми идеальным источником света, ну, чаще всего это солнце, либо лабораторные галогенные лампы. По нормам ДБН данный норматив 70. Для повышения комфортности, в принципе, это будет заметно, чтобы помещения были менее блеклые, я бы рекомендовал 80. То есть индекс этой передачи в первую очередь ощущается на контрасте цветов. Вот вы это хорошо можете видеть, когда на улице находитесь под привычными нам натриевыми лампами, и вроде бы и светло, но не всегда вы можете отличать предметы на полу. Когда светят хорошие, те же светодиодные светильники, допустим, несопоставимой освещенности, гораздо лучше будет контрастность. Это видно на площадках новых ТРЦ, там, где уже ставят более инновационные технологии. Ну и, конечно, самый главный параметр, который отвечает за комфортность, это цветовая температура. Цветовая температура, она, в принципе, формируется спектральным составом света. Я здесь привел вам для удобства понимания цветовую температуру, скажем так, от солнечного света и лампы, которые мы применяем. То есть, как вы видите, наиболее, скажем так, идеальный диапазон цветовой температуры для восприятия человеком, он сформирован природой, это от 3000 Кельвин, что соответствует восходу, и до, грубо говоря, 7800 Кельвин, то, что соответствует пасмурному дню. Тут уже скорее кому что надо. Если мы ставим теплый свет, 3000 Кельвин, то создается более такая комфортная, мягкая атмосфера в помещениях. Если мы ставим нейтральный свет, это порядка 4,5-5 тысяч вот в этом диапазоне, то лучше контрастность и лучше будет наш тон. Мы будем бодрее себя ощущать при длительном нахождении. Ставить источники света с цветовой температурой более 6000 я бы не советовал, потому что на данный момент нету источников света, которые могут обеспечить нормальную светопередачу при таких температурах. Вы часто видите, как на дешевых светодиодных прожекторах либо фиолетовые оттенки появляются, либо зеленые. Это как раз из-за этой причины. Мы изучили примерно нормы к освещению внутри помещения и рассмотрим вкратце нормы к освещению на улице, так как это тоже зона нахождения нашего. Значит, нынешний ДБН предписывает освещенность порядка 8 люкс на дворовых проездах, 4 люкс на пешеходных дорожках и тротуарах, 15 люкс на детских площадках, ну и вход в парадную 10 люкс. Я бы рекомендовал эти нормы увеличить по той простой причине, что когда вы будете находиться летом, скажем так, в теплый приятный летний день на улице, вы ощутите разницу, если вы сделаете не так, как по нормам, а хотя бы 30 люкс. То есть вам будет гораздо приятнее, вы будете чувствовать себя более бодрым, как-то больше наслаждения получите от нахождения на улице. Именно по этой причине, скажем так, ДБН на данный момент не предъявляет как таковых вообще требований к индексу цветопередачи. И это является основной причиной, почему существуют натриевые лампы до сих пор, почему основной наш город и не освещен. Индекс цветопередачи у них равен 30, и реально все цвета воспринимаются очень блеклыми. Вы можете попробовать вынести цветной журнал на улицу, и вы увидите, насколько все цвета там сливаются в один. Если вы поставите хотя бы 60 индекс цветопередачи на, светильники с индексом цветопередачи 60, гораздо будет комфортнее и ярче цвета. Особенно это актуально для детских площадок. Еще я до сих пор помню, как в детстве хотелось поиграть в футбол подольше, а реально получалось, что уже темно, и ты даже ничего не всегда различаешь. Мы плавно перешли к рассмотрению существующих систем освещения. Сразу скажу, я не буду рассказывать про профессиональные источники света, типа металлогалогенных ламп, ламп индукционных, потому что они не подойдут для применения в жилищных домах. Также мы не будем рассматривать разведение костров и свет от свечей, так как это тоже, наверное, уже не актуально. Самый старый источник света, получаемого от электричества, это, естественно, лампочка накаливания.